Добрий день, нарешті ми з тобою побачилися. Скажи, будь ласка, ти до мене звернувся, ти потрапив на мене через да? і скажи, будь ласка, як у тебе було до проходження мого навчання? Яка у тебе була ситуація? Ситуація була такою, що ми в принципі не розуміли, як базових принципів роботи інстаграму, не? як такого як площадки? Угу. Просто грубо кажучи, питалися з, з інших каналів. Угу. Не ну, получилось з успіху, ну як то так. А, тобто таргет запускали, да, самі якось? Ну, через кнопку продвигать. Була проблема з інстаграм-аккаунтом, пам'ятаю. Да? Ти вперше ти в мене кутував консультацію спочатку, ми з тобою намагалися вирішити, але не вдалося вирішити, ти тоді сказав, що тебе цікавить навчання, і ти пішов до мене на навчання. Воно тривала досить довго. Я знаю, що пішло діло десь там на середині курсу, да? досить немога. Цим кур'єром вже не обійшлося, вже самі відвозимо на пошту. Дуже дякуємо вам. Ще ввечері кур'єр забере посилочки. Почалося, і у нас навчання досить так сильно розтягнулося. Як же так виходить, що тільки три тижні тому хлопець створив новий інстаграм, на якому було нуль підписників, і тепер ви бачите, що в нього повний автомобіль замовлень, які треба відправити. І це тільки половина, як ви вже прочитали в минулій історії. Ми навіть не можемо далі продовжити пройти курс, тому що ми застрягли на половині через те, що такий поток замовлень, що хлопець просто не може відірватися від того, щоб дати обробляти заявки. І робити відправки, коротше, ну треба там дологувати з цим всім розберемося трішечки. Як так виходить, Інста з нуля вже за три тижні 2200 підписників, ціла купа замовлень на 6 сторінок. Чи скільки там було за допомогою? Того, що ми на самому початку курсу треба було робити продажі, так, якби, бо це бізнес, там виробництво, працівники. є Треба було продажі. Я розробив стратегію, ми швидко запустили таргет, під це наробили якісь певні одиниці контенту. Розробили схему закриття заперечень і маємо ось такі результати. Скажи будь ласка, які результати загалом, маєш і час курсу? там. У нас какая ситуація була. Ми літом чуть-чуть запускали рекламу, да, і в принципі вона себе окупала навіть з кнопки зі старим підходом. Потім Інстаграм запросил у мене документи на проверку, я ці документи загрузив. и ждал mm -hmm. решения вопроса два месяца, <laughs> потом в итоге плюнул на старый аккаунт, потому что как бы Инстаграм говорит, ну это наше право, типа, что хотите, то и делайте. Mm -hmm. вот. Поэтому создали новый аккаунт и сразу начали лишь применять в новом аккаунте уже вот эти, ну мы, мы как-то на, на обучение составили эту табличку, где боли, потребности, запоряжения, mm -hmm. страхи клиентов, да. Mm -hmm. Uh, Какие-то основные моменты для себя выделили, то, что нужно клиенту, то, что они ищут, и начали пытаться применять это, соответственно, в контенте. Uh -huh. И, в принципе, выстрелил. Вот лучше всего выстрелил пост, который ты нам делал в качестве, ну, сам ты на основании этой таблички нам сделал пост, там uh -huh. какая-то складочка была. Вот там да? месяца-два, наверное, мы, мы крутили. открутили. Uh -huh. Там ценой клика около 1 гривна. Вот это, в принципе, давало очень много посещений профиля. И мы сами получилось и создать там тоже очень хороший ролик, который конвертировал как не в себя. То есть там mm -hmm. что-то с бюджета там, тысячи гривен там, или тысячу с копеечкой, там небольшое было, там что-то 25-30 продаж давал. Ну, то есть там цена конверсии там гривен 50. А mm -hmm. если реальная цена продажи, с учетом там, отказов, там, ложных заявок, там, вот эти все вопросы, то там 62 или 65 гривен получалось. Ну, то есть, mm -hmm. в принципе, для нашей математики это все очень хорошо было. Так, mm -hmm. А можешь назвать загалом какие то цифры? Если ну, это возможно. Ну вот когда мы там, в, в, грубо говоря, 1 ноября начали новый аккаунт, запустили. Вот на сегодняшний mm -hmm. день 5034 подписчика. С учетом того, что мы с числа 25 января и вот mm -hmm. до 23 февраля рекламу не крутили. Mm -hmm потому что ну, она нерентабельно уже стала. У нас погода очень сильно потеплела, зимний товар еще не надо было, летние только-только mm -hmm. все сделали, и вот два дня крутится реклама 3. Mm -hmm. а, Какой приблизительно бюджет а, на это было вытрачено, не помнишь? На что конкретно? Ну вот, когда запуск сделал, да, это тысяч подписчиков, как пришло, сколько бюджету вытратило? Сейчас я тебе скажу прям точную цифру. Я то в принципе сам все знаю, да. то по этому аккаунту у меня потрачено 146 тысяч практически. Угу. Но тут было довольно много тестов, были неудачные запуски там на товарная реклама, насколько я помню, запускал просто на посещение сайта. Угу. То есть тут не чисто Инстаграм. Но с этим у меня, если взять вот вообще за все время, то примерно там, 20 гривен за подписчика получается, и при этом все эти подписчики когда крутится реклама, у меня всегда она работает в плюс. Вот, uh -huh. даже сейчас там реклама один ролик крутится, она, ну даже сейчас она работает в плюс хотя еще не сезон. Угу, uh -huh. а, Можешь назвать какую-то приблизную кількість клиентов? яку ты отримал за цей час? Uh -huh. Нет, это так с памяти не скажу, так сложно. Uh -huh. Надо в один раз заходить на сервер, но... ну, у меня реклама вот с первого дня, как она запустилась, она всегда работает в плюс. Вот. Mm -hmm. А как думаю, ну, конкретно именно в цифрах, сколько именно продаж, ну, это в 1 заходить, там, фильтровать, но ну, не сейчас. Mm -hmm. Добро. А, скажи, загалом, да, что тебе курс, ну, мое навчание, да, профессионально дало? что все приходят, до мне как бы, в принципе, все надію, що я покажу какую-то комбінацію комбинацию клавиш, да, там, фейсбуке, которая будет приносить результат. Вот скажи, будь ласка, мы ну, с тобой спілкувалися да, после навчания ты мне сказал, что, ну, с природным маркетингом, да, что тебе без самого Самое, наверное, важное, то, что я для себя открыл, это была вот эта табличка боли потребности, страхи за клиент. Угу. На основании этой таблички мы сейчас оставляем ТЗ для фотографа, который заранее закрывает часть вопросов и возражений клиента как в принципе как таковых где-то mm -hmm. шовчик показать где-то фактуру ткани показать поближе где-то изданочку показать ну вот такие вот вопросы это первое mm -hmm. второе то что для меня было очень большим таким открытием это текст на картинка мне казалось как бы это как в инстаграме можно текст на картинку лепить mm -hmm. а по факту это работает и работает вообще прям нормально если еще сделать какой-то кликбетный заголовок и который будет, в принципе, соотноситься с товаром, то это вообще жара. Mm -hmm. Да. Ну да, я это лучше вырежу, або запикаю, <laughs> чтобы людям не открывать там, да, даже ну, такие маленькие лайфхаки дать людям, людям да, на консультациях, даже mm -hmm. скажу, что там, сделайте mm -hmm. так, так, да, они это делают, я вижу, что у них там цена за заявку падает в 3-4 раза відразу. Они так само тоже говорят, мы не знали, что мы думали, просто можно там пост просунуть, и оно уже будет работать. Да. будет работать, она будет работать хуже, Uh -huh. А это будет работать прям вообще хорошо. Ну так, да, и сразу вычипляем утреннюю аудиторию, люди разумеют, что это такое. Добро, скажи, пожалуйста, что ты тут бесподобного в, кур в курсе? Ну, первое, то, что я брел какие-то базовые знания по маркетингу. Uh -huh. То, в принципе, как надо подходить к этому вопросу. Не просто так, у меня есть товар, у меня есть цена, типа, хочешь покупать, хочешь нет. А как клиента еще на этапе первого касания уже начинать как бы зажимать. Угу. Добро. А теперь стандартное питание так само. Что не сподобилось в курсе? Не понравилось то, что, ну это, наверное, не от тебя зависит, то, что мы тогда запускали через э -э, Ads Manager рекламы на профиль, посещение профиля. Угу. посылание. Так, как мы с <съя> тобой, да, нашу базу туда вставляли, но ну, вот это не работает. Ну, mm -hmm. В данном случае я вот просто через бизнес э, Suite захожу, запускаю рекламу тупо без аудитории, без ничего, просто на основании моих подписчиков. Mm -hmm. И работают ну, вот так. Ну, классно, для, ну, по крайней мере, для меня. Mm -hmm. а, mm -hmm. Потому что я тебя выбрал тех подписчиков, которые уже купили, купили за последние три месяца, и так фигово отработал, но как бы. Ну, mm -hmm. наверное, это в принципе сам Facebook. Надо просто смириться и все. В принципі, ти задоволений, да, навчанням? Так, да. за свої діньки нормальний курс. Угу. Ти вже мене радив одному хлопцю, ми з ним сконтактувалися, так? Да?